Более 20 лет назад в Австралии мужчина страдал от громкого храпа соседа, который мешал ему и его жене спать по ночам, из-за чего они развелись. Мужчина заявил, что постоянные бессонные ночи сделали его раздражительным и агрессивным, что привело к частым ссорам с супругой. Женщина, устав от недосыпания и напряженной атмосферы, решила уйти из дома. Считая, что во всем виноват храп соседа, австралиец подал на него в суд. В своем иске он потребовал компенсацию за разрушение брака, моральный ущерб и ухудшение здоровья. По его словам, громкий звук храпа был слышен даже через стены, и никакие беруши или звукоизоляция не помогали. В итоге мужчина остался без жены, но зато обрел премию Стеллы.